Я привез свое письмо, я привез медиафиз, и я озвучил информацию, то есть о том, почему я там, да, по и они взяли некоторое время на подготовку ответа, но могу сказать то, что они однозначно обеспокоены ситуацией, они ее видят, потому что в Европе вопросом социальной ответственности вопросам как бы, моральности в работе а, таких организаций уделяется достаточно большое внимание. И насколько я понимаю, УЕФА сейчас не может оставаться в стороне от а, тех а, вещей, которые уже озвучены в международных медиа. Мы встречались а, и беседовали со швейцарским национальным телевидением, они будут готовить отдельный сюжет об этом. И как бы, ну, правда идет по имуру тоже уже. Питання, як можемо ми допомогти посилити позицію для Мішеля Платіні для Європи. Я бачив, там були на ZenExt Pep, здається, стаття про те, можливо, там десь потрібно лайки поставити, десь, десь, десь ну, якісь коментарі написати, чи десь пишети він підійні. Що я вважають, що спільнота в Мінота Україні, чим тобі допомогти інтернет-спільнотам? думать, как о том, что мы сами можем сделать внутри Украины для того, чтобы эту ситуацию, эту ситуацию изменить. Потому что ну, международный международные могут сделать, может сделать некий означенный штаб людей. Это то, чем я сейчас вынужден воспринимать, потому что ну, мне пока нельзя приезжать в Украину. Ну, то есть я могу доехать только до аэропорта, и оттуда прям в Украинское СИЗО поехать. Да? А, но как можно поступить там с одним, с двумя, тремя, с человеками, Но Скажем, недовольство тысяч погасить будет уже сложнее. Что -то главное, то, что нам нужно сделать. И я повторюсь, это не про простопринт, и не про футболки, и не про ведиков, вот это И сейчас есть некоторая дрема, как бы поругаться в Фейсбуке и все останется так, как есть, либо ну, что-то делать, каждый то, что, каждый то, что может. Какие планы, какие идеи, или что какие акции в Украине смогут проломать ситуацию на краще? А, ну, самый ближайший план, это, конечно, приехать в Украину. Для этого сейчас мои адвокаты и журналисты пытаются, во-первых, узнать мой правовой статус, потому что в ответ на мои официальные следы в милицию, мне говорят, ну, вы к нам приходите, мы вам расскажем правовой статус ваш. Я говорю, не, ребят, я это кино знаю. Вот, я к вам приехал на Поршу, и вы нас сказать. поэтому а, мы пытаемся сейчас уже через социальные вопросы а, а, ну, сделать так, чтобы мне можно было приехать в Украину и заниматься там тем, чем, а, как бы, чем, чем сейчас нужно и снова возможно. А, пока я здесь, мы будем планировать а, акции прямого действия, такие распределенные, облачные. Буквально в ближайшее время две такие акции будут, будут анонсированы. Они будут сделаны максимально децентрализованно, чтобы с одной стороны внимание честно привлекалось, с другой стороны, ну, мы понимаем, какие реальности мы сейчас живем. И вот та стратегия, которую я пытаюсь придумать, она такая облачная, все в интернете, чтобы не было единого центра, чтобы максимально участвующих людей. Ну и время че, 22 ноября 2011 года, никто не обменял, я сильно-сильно надеюсь, что э, в этот день э, будет много людей на Майдане и случится что-то хорошее. Mm -hmm. mm -hmm. Еще одно и провести его mm как -hmm. в в клауд, как это тебя нет правительства, удалось ли тебе что так, чтобы те, кто, возможно, в этом рынке, нанесли свои цели и избавились от Да, практически да, потому что, ну, на самом деле, это одна из моих приоритетных задач, потому что, знаете, есть большие битвы, а есть вот одна такая маленькая победа. То есть для меня, как для человека, который по профессии предпринимателя, восстановить просто принтер, сделать его неубиваемым, но надежным, это будет маленький метод. На сегодняшний день мы уже работаем с э, теми клиентами, которые... Вот, ну, из-за всего произошедшего не сумели получить свои заказы. То есть мы либо исполняем заказы, либо возвращаем платежи. То есть можно сказать, что просто в закрытом режиме он уже работает. То есть доступна отбивки, доступна вся наша операционная база. А, буквально, я думаю, что в течение 4-5 дней мы снова будем паблик и просто знаете, так как вот в Грузии было принуждение к миру, так вот я сейчас иногда рассматриваю это а, принуждение к реинженерингу, да? То есть, Бог вот, заставил нас делать те реформы, которые мы давно планировали, но все как-то не складывалось. Новый простоприм будет очень-очень старым. Ну, но ну, мы сейчас проверим, как оно получится, да? потому что, на самом деле, уникальная штука, как э, получится ли у нас перенести в облако не только сервера, но и производство, да. Будем пробовать. Если все получится, наверное, через некоторое время на какой-то пресс-конференции я про все расскажу. Приглашу вас туда, каких-нибудь майоров из Уголка. Ну, будем говорить так, что давление на сотрудников было очень серьезное за нашего первого флешмоба, и до тех пор, пока ну, ситуация не стала сильно публичной. Да? Потому что, ну, вы же понимаете, что давление оказывали исполнители. Да? И эти исполнители, они в том числе, понимая определенную неуверенность, они боятся того, чего не вышло. Поэтому, слава Богу, слава Богу, к нынешнему моменту может, большинство людей более-менее оставили в покое. Но проблема заключается в том, что многие люди вот за ту неделю страшно, они ну, пережили действительно серьезные морально-психологические травмы, я без преувеличения говорю, которых придется годами восстанавливаться. А какая-то часть людей от нас ушла, потому что а, ну, просто решила какой-то спокойной жизни, а какая-то часть а, они хотят работать, но они не могут вот, ну, в силу того, что, а, что случилось. Да? А Где-то половину, половину людей мы потеряли, а половину людей остаются, которые поедут, типа, слава богу. И это я говорю принципиально, что... А, сознании тех двух людей, которые угрожали изнасилованием нашему технологу, для меня это принципиальный вариант. И, э, ну, то есть, э, я сразу сказал, и на первой акции, что любое давление на людей будет восприниматься как личная обида и личная вражда. И пусть потом не э, жалеют о сожженных коршах и так далее. То есть, если будут э, э, ну, как бы вещи по-человечески нехорошие в отношении сотрудников, будет такая же реакция. That's okay. right. неожиданно, да? поэтому э, никакой такой команды у э, меня нету, у меня есть адвокат, да. Причем он нашелся уже после 6 сентября, это Александр Данилюк, он сильно помогает в юридической части. Вот. У меня есть два человека в Киеве, которые э, помогают с какими-то локальными заданиями. То есть взять, отсканировать тот -то или иной момент. Всю какую-то медийную активность, если уже об этом, ее не придумывают там штаб, пиаш и так далее, это все переходит от меня. Более того, ну, я сразу скажу, что здесь нет какой-то реализуемой стратегии. Вот мы делаем так-то, так-то и так-то. Да? То есть вот, допустим, мы съездили в Швейцарию получилось хорошо. В да? Швейцарии сам, сами журналисты нашли швейцарского канала и не только заинтересовались, но и дали контакт со своих коллег. То есть это не такое вот там, мы где-то за год их нашли заплатили 100 тысяч миллионов. Это все как-то вот... Э -э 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 -э. Ну, и единственное, что, конечно, у меня есть там линия поведения на два-три шага вперед. Я знаю, что я делаю сегодня или там, через два дня, но что будет через неделю, неизвестно, и никто не об этом не говорит. то есть, в каждом из видосиков должен быть симптомы этой истории в делегации Швейцарии и в Европе и так далее давайте, давайте да. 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 на самом деле, это очень хороший вопрос и, наверное, на него по-правильному было бы ответить там, говорить там про Украину, про высокие цели и идеалы и так далее на самом деле, моя единственная мотивация а, ну, вернуться в Украину сегодня, это то, что ну, я, вот, честно, по сути, я где-то реваншист, но в таком хорошем, я не понимаю, почему а, ну, хорошие и умные украинцы должны проигрывать живым бандитам украинцам. Ну, так, по-простому, так, по так -то, без, да? то есть, может это ну, звучит немножко пафосно, но я не понимаю, почему я должен уступить свою родину а, им, а не они и должны уступить да. нам, да, а, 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 как бы, вот честно не понимаю, потому что, да, и в Хорватии, и в Швейцарии, там, и где-то еще хорошо, но, а, но, но все равно Украина есть Украина для меня, да, хотя с бытовой точки зрения, наверное, тут лучше, да. Спасибо, я опять стал, и я очень что вы здесь что когда в правительстве будет конфликт,

Некоторые из этих рецензентов неизвестны в Украине. Я думаю, что с учетом того, что я писал, что не многие печатики на картоше в реальном США снимают. Но у нас есть друзья в Китае. Поэтому, знаете, как службы, потому что они приезжают именно к примеру на Китайцы будут печатать по примеру. А есть, есть большая часть из этих макетов, есть либо у меня на Фейсбуке у нас на стене, либо какая-то часть у ребят спасибо жителям Донбасса страница, который является их изначальными авторами. То есть, если кто-то чего-то не нашел, пишите на стену, вы быстренько буду выкладывать запросто. Да, ну, и плюс э, восстанавливается же скорость просто прим, то есть там можно будет конструкторы разместить. Ну и плюс вектор забывается стеной у нас или у наших клиентов.

То, что сейчас происходит у вас в Львове, это очень правильная штука, но в вот таком контексте, да? чем дальше, тем а, все будет ну, в ближайшее время хуже с точки зрения вот, да? Свободных СМИ ждать не стоит, да? а, не стоит ждать послабления, а, ну, скажем, отношения власти к тому а, ну, недовольству которая у нас у всех назревает. Но если смотреть на это дело с точки зрения Web 2.0, да, то мы каждый себе СМИ, да, мы каждый себе и маленькая организация, потому что у нас есть вот э, э, как бы, друзья, знакомые, и мы можем каждый э, где-то вот так немножко объединиться. В конце концов, у нас у каждого есть принтер, поэтому мы можем напечатать 10 листов, и у вас есть там голос и, и сбор, которого у вас никто не забывает. То есть, поэтому большой респект как больво. Бы, спасибо тем, кто собрался. Я всегда, ну, мне кажется, что опять же пусть это папусно звучит, но в это те люди, которые в первую очередь должны и знать правду, и доносить ее другим людям. В общем, тримайся в любви, все будет. 继续啊，继续啊。